блядь, что-то. Повесили, будь здорова. Ты боты же новые примерил? Бля, вот это самое то. Новые боты примерил? Примерил. А чего? Опять же как разносит. Сегодня микробы. Чекал тут. Да что? Вот в понедельник на работу не выйдет из этим. Давай. Читай на Серегу. Серега проспиртован, я не помню. Все тревоги. Тихо, вот так вот. На тебе. Нет. Вот так на него, блядь. Его не микроб. Давай готов. А мы проверим в понедельник. Как он будет. Ты вот чесноком не давай. А будем смотреть, что никуда так не было. А. Старелка. Чесноком. Чесноком не давай, и все, он, блядь, в лёжку будет. В понедельник. Лёшка.